Ежегодно множество людей по всей стране, вне зависимости от возраста и вида деятельности, празднуют День физкультурника. Этот праздник спорта и, конечно же, физической активности традиционно отмечается во вторую субботу августа. В этот день во всех городах страны проводятся различные спортивные мероприятия. И в сегодняшнем выпуске передачи «Школа здоровья» или «Быть в форме» вы узнаете, как проходил День физкультурника у нас в Якутии. Итак, поехали! Наша республика по традиции отметила этот праздник с большим размахом. На протяжении нескольких дней в более чем 20 районах тысячи любителей физической культуры отпраздновали День физкультурника участием в соревнованиях по самым различным видам спорта. Стоит отметить, что этот День физкультурника стал юбилейным, 75-м в истории. День физкультурника здесь отмечают все, значит, да, не только вот знаменитые спортсмены и так далее, но есть люди, те, которые очень любят физическую культуру, занимаются, оздоравливаются. Наряду со спортсменами отмечают и обычное население, которое занимается физкультурой, массовыми видами спорта. В регионах Российской Федерации, естественно, проводится очень много мероприятий, да, по направлению Министерства спорта Российской Федерации. А в нашей части, значит, мы тоже по единому календарному плану по всей республике, во всех улусах, районах, городах у нас запланированы многие мероприятия. Это, значит, как спортивные соревнования, так и вот для населения мастер-классы оздоровительные. И в трудовых, спортивных, и в лагерях отдыха для детишек проводится очень много мероприятий в виде викторин, также конкурсов, знаете ли вы, истории спорта, значит, еще спортивные соревнования, естественно, да, между командами. Что касается Якутска, то столица нашего северного края на 2 дня превратилась в настоящую спортивную площадку, которая располагала широким спектром как спортивных, так и культурных мероприятий. Старт празднованию был дан на городском пляже, где собрались первые лица Министерства спорта республики, действующие спортсмены и, конечно же, заслуженные ветераны физкультуры и спорта, которые торжественно были награждены юбилейными наградными знаками министром спорта Республики Саха-Якутия Михаилом Гуляевым. Дорогие физкультурники, уважаемые наши ветераны, уважаемые коллеги, дорогие друзья! От имени руководства республики, от имени правительства республики, от имени Министерства спорта и Олимпийского совета поздравить с Днем физкультурника. День физкультурника мы отмечаем по всей стране 75 раз. И вы знаете, каждым годом увеличивается число регулярно занимающихся физической культурой, спортом, значит, каждый год увеличивается армия физкультурников. Поэтому у нас большая перспектива развития физической культуры спорта. Именно физическая культура спорта поддерживается руководством государственном уровне. Всем желаю удачи! Физкульт! Ура! Первыми состязаться в юбилейное празднование Дня физкультурника вышли борцы, но не на маты, а на песок. Более 10 атлетов, представляющие разные спортивные школы, оспаривали звание сильнейшего в рамках турнира по пляжной борьбе. Состязание шло по стандартным правилам, за исключением того, что победа засчитывалась тому борцу, который завладеет преимуществом в 2 очка. Ощущения как из приятных, конечно. Первый раз выступаю по этому виду спорта, а хотя проводится второй раз. Очень интересная борьба такая, специфическая. Даже, скажем, может прогрессировать у нас в республике. Но он только летний. У нас, как понимаете, холодно. Апсагай в первом месте. А так, я скажу, вот любой вольник, апсагаист может прийти побороться для себя. У Баира побороться получилось не только для себя, но и ради медали, ведь он в итоге напряженных схваток стал победителем в своей весовой категории. Стоит отметить, что в этом турнире участие приняли не только мужчины, но и девушки, которые продемонстрировали не менее напряженную борьбу.
Вскоре после начала турнира по пляжной борьбе параллельно сразу на нескольких площадках стартовал республиканский чемпионат по пляжному волейболу. Принять участие на этом чемпионате заявилось 16 женских и 21 мужская пара. Определение лучших двоек шло по двум возрастным категориям. До 21 года это первая категория, да? И вторая категория старше 21 года. Хоть там, если у тебя есть сила и возможность, то можешь играть даже 50-летний, да? Там нету этого ограничения, 21 и старше. Это цель, конечно, это популяризация волейбола, именно пляжного волейбола, потому что давно это уже практикуется, но, к сожалению, не так часто проходит. Ну и в обещании здорового образа жизни. Также наряду с волейболом и борьбой на песке городского пляжа в рамках Дня физкультурника проводился республиканский чемпионат по одному из самых молодых видов силового спорта – русскому жиму лежа. Для тех, кто не знает, поясним, эта дисциплина представляет собой жим штанги лежа от груди на горизонтальной скамейке. Смысл состоит в том, чтобы поднять снаряд определенного веса как можно больше раз. Пытались и пробовали отжать от груди 35 представителей различных спортивных клубов города, среди которых были и женщины. Соревнования прошли на хорошем уровне. Спортсмены поднимали тяжести. Женщины от 30 до 50 килограмм, мужчины от 100 до 150 килограмм. Также приехали участники с Намцев, Магана. Участники также были с Жиганска и Хабаровска. Это люди, которые учатся и представляют уже другие города. Значит, в этом году было очень много женщин, 9 женщин, так как у нас снижается уровень женского пауэрлифтинга. Это очень хороший результат на данный момент. И сегодня способствовала хорошая погода, поэтому было много зрителей, и участники были все довольны. Соревнования прошли хорошо. Хотелось бы, чтобы включили любителей мужчин, чтобы было больше участников и было еще интереснее. Еще одним ярким спортивным событием в дни празднования, безусловно, было всероссийское соревнование по уличному баскетболу «Оранжевый мяч-2014». Эти соревнования ежегодно проводятся в более чем 70 субъектах нашей страны. Популярное соревнование издавна проводится и у нас. Наш турнир, он уже не первый год проводится. Он, можно сказать, ежегодный, включен в календарный план Федерации баскетбола. Это всероссийские соревнования, всероссийский турнир по уличному баскетболу «Оранжевый мяч». Здесь у нас участвуют команды мужские и женские, они разбиты на категории. У нас категории девушки до 16 лет и младше, юноши до 16 лет и младше. Также категория юношей и девушек 17-18 лет и взрослые мужчины и женщины. В общем, количество участников у нас в этом году довольно-таки большое, более 150 человек. В общей сложности у нас насчитывается во всех категориях 35 команд. О разнице между баскетболом классическим и уличным нам рассказал организатор «Оранжевого мяча-2014» в Якутске Александр Савочкин. Уличный баскетбол, стритбол, да, как его называют, то есть он отличается от баскетбола тем, что играют наполовину площадки. То есть, да, играют две команды, забивают в одно кольцо. Разница, там нужно вывести мяч и забивать в одно кольцо. Остальные все правила практически идентичны баскетболу, то есть фолы, пробежки и так далее. Мы проводим соревнования по соревнованию Федерации уличного баскетбола Российской Федерации. То есть основные есть правила 3 на 3, да, которые проводятся, чемпионат мира по таким правилам. Да. Уличный баскетбол в нашей республике динамично развивается. Любителей побросать в кольцо на площадках Якутска с каждым годом становится все больше, что, естественно, отразилось на количестве участвующих на нынешнем розыгрыше данного соревнования. Баскетбол скоро будет включен, игра 3 на 3 включена в программу Олимпийских игр. Поэтому у нас вот на сегодняшний день, с каждым годом и на сегодняшний день гораздо больше участников. И это очень радует. Обычно у нас
не такое количество проводилось. И у нас прекрасная площадка, у нас очень много добавилось участников по возрасту. Если вы посмотрите, возраста все разные, даже как бы школьники у нас, их очень много стало участвующих команд и зрителей. Это очень радует, что у нас с каждым годом все популяция уличного баскетбола, она возрастает, популяризация, извиняюсь, уличного баскетбола, она возрастает. Также в эти дни праздника спорта и физической культуры в нескольких спортивных центрах нашего города прошла юбилейная 10-я спартакиада Республики Саха-Якутия среди людей с инвалидностью. На красочном открытии могучей колонной спортсмены прошлись парадом перед заполненными трибунами спорткомплекса Дохсун. После торжественного парада временно исполняющий обязанности президента Республики Саха-Якутия Егор Борисов в своей речи поприветствовал участников и зрителей, пожелал удачи и объявил об открытии спартакиады. Уважаемые товарищи, 10-ю спартакиаду инвалидов Республики Саха-Якутия считаю открытым. Принять участие в данной спартакиаде приехали более 500 спортсменов из 22 районов, что является рекордным количеством в истории спартакиады. На протяжении 2 дней более 500 спортсменов с разных районов соревновались по следующим дисциплинам: легкая атлетика, гонки на колясках, волейбол сидя, голбол, футбол и настольный теннис. Участники боролись по 5 нозологическим группам. Участники с поражением опорно-двигательного аппарата, участники с нарушением зрения, участники с нарушением слуха, участники с общими заболеваниями и участники с ментальными нарушениями. По итогам 3-дневных баталий в командном зачете среди центральных районов первое место заняла команда города Якутска, а среди северных районов сильнейшей оказалась команда Верхоянского района. Конечно, мы очень рады, что каждым годом увеличится число участников, число регулярно занимающихся физической культурой спорта, адаптивной физической культурой. Я смотрю, что все-таки уровень наших участников растет каждым годом. И радует, что в этом году северные улусы очень активно участвовали. Тем участникам спартакиады мы желаем здоровья, привлечь больше инвалидов регулярным занятием физической культуры и спорта. Помимо всех этих состязаний, посвященных Дню физкультурника, в Якутске на стадионе Туймада параллельно с праздником состоялся 7-й этап Гран-при по якутским прыжкам. Всего на этом этапе участие приняло 10 атлетов, которые и определяли лучших в дисциплинах кылы, эстанга и кобах. В итоге среди женщин уверенно победила Валентина Иванова и закрепила свою позицию на первой строчке таблицы. У мужчин сильнейшим оказался Егор Филиппов. Но, как признается сам спортсмен, результаты, показанные им на 7-м этапе Гран-при, могли быть еще лучше. В ходе нашей беседы он объяснил это накопившейся усталостью, а также пообещал выложиться на последующих этапах Гран-при. Ну, я старался, да, просто внутренняя энергия как бы... Закончилось? Ну, как бы устал, да, немножко отдохнуть. Я с прошлого года, уже 2 года не отдыхая, тренировался, в этом году постараюсь побольше отдохнуть. И с новыми силами начну Новый год. Ясно. Я постараюсь показать результат. День физкультурника, безусловно, очень важный и красочный праздник, который вот уже на протяжении 75 лет отмечают миллионы россиян. И мы все должны сохранять традиции и дух этого замечательного праздника. Ведь в здоровом теле здоровый дух. А на этом у нас все. С вами была передача «Школа здоровья или быть в форме» и Влад Сергеев. Занимайтесь спортом, ведите здоровый образ жизни. До скорых встреч. Пока.